Всем привет, меня зовут Александр, я менеджер компании Теплоком. Сегодня я вам расскажу о печи-камине Lava. Ну а начнем немного о бренде Gucci. Компания Gucci — это старейший сербский производитель печей и каминов, который с 1958 года непрерывно инвестирует в развитие технологий производства. На данный момент завод имеет один из самых крупных литейных производств в Европе. Все печи соответствуют стандартам качествам ISO и соответствуют всем европейским стандартам. Чугунная печь-камин Lava, пожалуй, самая известная модель в линейке Gucci. Мощность, надежность, высокий КПД и узнаваемый дизайн делают ее выгодным приобретением. Печь-камин Gucci Lava — это печь с узнаваемым дизайном, которая впишется практически в любой интерьер. В чугунную дверцу встроено жаропрочное стекло, которое выдерживает температуру до 750 градусов. Объемная топка позволяет нам использовать стандартные дрова размером 30-40 см. Дымоход в печи используется стандартный, диаметром 120 мм. Такой диаметр повсеместно встречается в любом магазине отопительной техники. Также печь снабжена варочной панелью, которая позволит нам вскипятить воду, приготовить или разогреть пищу. Печь-камин Lava выполнена из высококачественного чугуна, что гарантирует нам долгий срок эксплуатации данного камина. Масса печи Lava составляет 155 кг. Преимущество чугуна в том, что даже после полного прогорания дров чугун еще может медленно отдавать свое тепло и тем самым продлить время работы на одной загрузке топлива, что позволит вам реже подходить к печи. Lava — это универсальный выбор для дачного домика, который будет не только дарить вам тепло, но и послужит средством для приготовления пищи. Приобретая данную печь, вы можете быть уверены, что она прослужит вам долго и достанется вашим внукам. Увидимся в следующем обзоре.